все-таки это будет вынесено на обговорение Большого аграрного форума. Я знаю, что есть еще ряд фамилий, и пусть аграрии вызначаются. Если это вот так карты сложится, и оно будет сходиться на, ну, на определенной кандидатуре, в том числе и моей, надо будет разговаривать с премьером. Не хочется идти на посаду ради посады, а хочется идти на посаду ради реформ. То есть надо будет говорить, как ты ее видишь и насколько премьер будет это поддерживать. После этого надо выходить честно к депутатам и говорить. То есть реформа будет такой. Такое-то будет происходить там, с Укрспиртом, такое-то с продовольственной зерновой, такое-то с аграрным фондом и так далее. То есть такое-то по антикоррупционным вещам, такое-то то-то, то-то, то-то. То есть это тоже, вот на, на что мы договорились с премьером, там, с комитетом и так далее. Это будет правильный поход, ты честно объявляешь, что ты будешь, чтобы потом не было ни для кого ни секрет, когда ты будешь выносить законы про, например, э, приватизацию Укрспирта. Только тут надо понимать: либо мы цельным э, продаем, либо каждый завод отдельно. Я, например, за то, чтобы каждый завод отдельно, чтобы пришел инвестор. А те площадки, которые которые сегодня пустые, их вообще надо уже давно с аукционов продать, чтобы там можно было элеваторы строить, все, потому что там есть и вода, и подключение, и железная дорога и так далее. То есть это будет честный разговор. Ты идешь ради того, и тебя потом могут спросить, а что ты вот сделал там, там, там и так далее. И даже когда законы будут заноситься, они будут заноситься в тех рамках, в которых, в принципе, ты обещал. Это будет правильный поход. Если это будет кулуарные договоренности и... Вот ты заходи, а лес отдай тому, а рыбу тому и так далее, и так далее. Я лично буду против. Я сегодня вот один из тех, которые хотят послужить стране. И я надеюсь, что те фамилии, которые стоят в большинстве, они тоже идут с этими принципами.